Всем доброе утро, ребята. Что у нас сегодня, Андрюха? Закрытие. Закрытие охоты по зайцу. Я, Леха, поздоровайся, и Андрюха втроем. Хотели побольше народа, не получилось. Стали на заправке, ребят. Завтрак легкий. И в путь. Зимний лес, ребята. Как красиво все-таки здесь. Начало светать. Потихоньку уже подъезжаем к месту охоты. Ну, до точки идти километров 5, где будем охотиться. С машины бросаем и потом на лыжах до точки. Начался снег. Ветра вроде нету, смотрю по верхушкам деревьев. А там уже посмотрим, как все пойдет. Ну, красиво, красиво. Вот так вот, ребята, закрываемся, точнее. Смотрите, сколько народу, а дальше сколько поехали. 3 машины. Машина за машиной, фига. А мы на заправку встали. Вообще кошмар. Ладно, будем собираться. А то без зайца останемся. Ну и погода, конечно. Погода, да, что-то погода подуспорила. Вот так вот, ребят, метет. Я не знаю, что будет. Вот Леха тут уже боевую снарягу надевает. Вот еще охотники. Обалдеть, обалдеть. Ну и будет денек сегодня, я чувствую. Ну и метет, ребята. Конкретно причем. Не знаю, что сегодняшняя охота у нас получится. Ну, будем надеяться на лучшее и готовиться к худшему. Это ты, Андрюх, тут протоптал уже дорожку такую. Так, ну, теперь посмотрим. Вчера лыжи перенастроил. Отлично. Супер. Все. Слушай, да тут вообще красота, Андрюх. Не так, как по пухляку. Ходи да ходи. Четко вообще. Так, Леха, что у тебя за ружье? Ата Армс. Ребята, компаньон. Пегас. А что вкручен чок, паучок? 0,75. 0,75. Слушай, короче, смотри. ТОС 34 у Андрюхи и мой любимчик 43-й ежачок. Ну, ребят, условия по охоты сами видите. Какие? Метель под нашу душу погодка сегодня. Сейчас тут такие пятаки леса. Опушечки такие. Ну иди слева, Леха прямо, я справа. Вот. Сейчас будем обходить, так как торопиться в такую погоду смысла нету. С двух сторон зайдем, а один посередке. Будем пробовать поднимать зайчика. Видимость, ну, ни о чем. Прямо иди на посадку, Лех. Видимость ни о чем. А, и техника безопасности, не забываем, да. Короче, смотрите, да, если в зоне выстрела, то нормально стреляйте, а так друг на друга, чтобы не попали. Погодка оттас.
Вот, ребят, следы есть. Зайчик бегал, вот он. Кормился. Смотри внимательно, следы есть, Лех. Зайца, вот. Вот, вот, заяц пошел, говорю тебе. Так, ребят, тут подняли одного зайца. Леха 2 раза бахнул, больше не стал бить, далеко ушла. Прошли по следу чисто, крови нет. Леха стрелял 3. Блин, надо было 1 или 0. А сейчас зайца 3 это, я не знаю. Вот я в прошлый раз на охоте бил 1 и 0. Видео закреплю в комментариях, посмотрите. Бил 1 и 0. 1 прям под кожу попала и все. Дальше не пробил, 0 взял только. Сейчас 2-ю посадку идем. Будем идти ровно. Линия ровная будет. Посмотрим. Он ушел далеко. Ушел. Поднялся. Поднялся справа, уходит. Ядрем потом. Ушел, ребят, вот эти 4. Там он и залег. Пускай ляжет. Пока что. Стрелял ты с угла, да, стрелял? Так, Лёшка где у него? Оттуда вон он вышел, да? Тебя вышел? Я Так. вот в углу начал, смотрю, это, стрелять, а вот прям Тихо, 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 ноги не переломать. это вот здесь был, а где Поставишь 18 плюс и все. Не, видео. середки вышел, вон, оттуда. Вот, ребят, зайчик. Хороший зайцевин. Так, патрон. Так, ребят, патрон показывай. Стрелял он с ТОЗа, Андрюха. С верхнего, с нижнего? С чока? Да, щека. С чока. 1, главпатрон. БК, да, по-моему? БК, поднимай зайца. Потом гильзу заберем, сейчас снимем. Вот. Вообще огонь. Хороший, да. С полем, братка. Но я думаю, это дело надо перекурить. По-любому. С полем. Уже командная работа дает свои плоды. Сколько мы? Час охоты, да? 1,5? 3, 1, 3, 3, 1. 3-1 в пользу зайца. А он в тот раз меняет. Живот, вот, да, выдавливаете. Андрюх, за уши бери. За уши бери. И вот по животу чисто гладь с этой стороны. Вот, все, все. Ну нету, значит, все пусто. Полем, братка. Уже результат, ребят, 3-1 в пользу зайца, но мы все равно взяли одного. 1,5 часа охоты, да? Да, так что причем был 3 подъема, получается. Ну, я же Первый, говорю. 2, и 3. 3 подъема, второго я на 2-ю камеру сблизи заснял даже. И вот он, красавчик. Слушай, 4. Это 4-й. Это Да. 4-й у нас Одного подъем. я стрелял? Одного Леха стрелял, далеко было. Одного ты поднял, одного я и вот еще один. Все, с полем. Красавчик. Попробую, ребят, заснять вам куропаток. Правда, они далеко. Но, благо камера немного позволяет что-то снять. Вот они. Кормятся. Красавцы. Сезон закрыт на них.
Ну, фотоохоту никто не запрещал. Стайка обитает тут. Все, ребят, сели в машину, греемся. У всех лица вот такие. Шапку снимаешь, тут полоска вся белая, а лицо все горит снегом. Вот такая вот погода на улице. Метель, конкретно метет. Ну сколько сил было, походили. Как бы в такую погоду дальше смысла нет что-то делать. Поедем в сторону дома уже. Да, Андрюх? Охотой доволен? Конечно, все Ну, конечно, взял зайца, чего нет. Ну и мы видели зайца, и Леха стрелял, не попал, к сожалению, далеко было. Да, Лех? Да, да. В следующий раз. Так что всем пока. Пока. Так что, ребят, всем пока. Давайте, махните, пацаны. Всем пока. Все.